Всем привет, добро пожаловать на мой канал. Мы сейчас поедем на море. Ждите продолжение. Испытаем водичку. Кстати, водичка нормальная. Водичка хорошенькая. Она не то чтобы сказать, вау, какая теплая, но она чуть-чуть холодненькая. Вот так вот. Она холодненькая. Но я еще не знаю, потому что мне надо намазать кремом. И продолжение. Вот, и посмотрите, что мы нашли. Я не понимаю, что это. Это похоже на водоросли, но это, наверное, не водоросли. Я что спрашиваю папу. Это морская губка. Эй, нет! Я хочу выпить море. Пахнет она невкусно. Оп! Она не уплывает. Мы с папой ходили уже на штуку, где надо прыгать. Помните, я вам показала? Сейчас покажу еще раз, если что. Такие пожарные. Вот. Штука. Придумал мой дедушка. Одеть мою маску. Вот, кстати, моя маска новая. Все, давай снимай, блин. Короче, я сказала одно слово, ну ладно. Вот. Мы пошли на эту штуку, мы поплыли с очками, но потом меня папа их забрал очки, потому что если подгрузиться под воду, они типа туда зальется вода, потому что видели, какие у меня очки, они на полное лицо, и вот туда вот вниз вода заливается. Вот, мы видели там рыбок, потому что там были водоросли. Ну, вообще, сегодня как-то рыбок не очень много больших, потому что мы с папой плавали. А, нет, он плавал. Сейчас расскажу одну историю. Он, типа, подплыл к берегу, там есть берег. И папа туда поплыл за гарпуном. И он, типа, приплыл. Там сидели чайки, типа, их 15 где-то было. И они, типа, вот так вот, уйди отсюда. И они, типа, пытались вот так плыть, типа, лететь вот так, чтобы папу напугать. Ну, он решил, типа, то, что они на голову сядут, какая-то зараза, типа, и он решил сразу к нам поплыть. И, короче, мы там увидели ракушки. Их папа забрал, я сейчас покажу. Вот первая. Я не знаю, почему она еще чуть трясется. Вот такая вот ракушка. И вот такая вот. И мне еще подруга в отеле. Помните, которые видео тоже были? Видео, где мы типа с камерой, где на горке. И кто посмотрел мои предыдущие видео, помнит ее. И вот. Кто прям аппетита сочек, кто тоже будет кушать. Или кушал, или будет кушать. Или кушает. Вот, короче. Мы сегодня так поедем вечером в Марину. И я вам тоже там покажу, как там какое-то шоу, кстати, будет. Вот. А Ютуб мне подарила маленькую ракушку. Она на море специально для меня нашла. Сейчас покажу, куда родители поплывут. Уже поплыли, вот там мама придет. А папа где? А видите, там
дядя, вот этот вот папа, трубка и ласты черные там. Видите? Ласты так. Вот это мой папа. Там где-то мама. Вот. Вот так вот. Но я с ними не поплыву, потому что типа не разрешают плавать, когда у папы гарпун, потому что это опасно. Кстати, волны было в какое-то время очень большие. Они были... Оп. Они были высокие, я думаю, сантиметр 5, может 3. Точно не больше 3 сантиметров. Может быть, даже 4. Ну, точно не больше 4 сантиметра. Вот так вот. Кстати, я вставлю еще видео. Вот они, с рыбками, которые сейчас родители буду снимать. Ну, я пока что буду нямкать. Потом, наверное, еще дедушка пойду поплаваю. Вот так вот. Ребята, смотрите, и как еще поймал, он поймал вот такую вот еще одну, вот такую и вот такую, и много-много морских видов. Я хочу одну сейчас взять на руки. Начать с рукава. Пам! И упал. Возьмись на руки. Папа, она не берется. Смотри, я тебя сейчас съем. Ребята, сейчас я хочу эту улитку намочить, и потом она вылезает, видите? Хочу, чтобы она полностью вылезла. Ребята, короче, мы сейчас поедем уже в Марину, потому что скоро начинается концерт. Кстати, вот твой образик. Там крабик новый мой сейчас. Вот, наверное, видно. Цветочками, которые мы видели в прошлом видео. Такая футболочка. Вот такие браслетики. Я их, кстати, сама плела. И зараз тут футболка. Бело, который я вам недавно показала в распаковке. Сумочка из Зары. Джинсовая юбка из Зары. И биркинштоки. Ну, и, конечно же, браслетик на ноут. Как же без него? Ждите продолжения. Кстати, вот смотрите, какая тут классная надпись.
Düşmüşüm Türkiye'nin yoluna, düzlüğüne yokuşuna ölürüm. Asırlardır kıratımı. Gökten şehitler, önde yalı kılıç, Türkmen başbuğu, ardında uzun elli bin tuğ, andırır Altaylardan kopan bir çığ. Kıymetli reisler, aziz hatırasını yaşatmak amacıyla düzenlenen bu anlamlı etkinlikte sizlerle olmaktan saygıyla eğiliyoruz. Ребята, посмотрите, как тут много красивых рыбок. Это что такое за красота? Kışın olur. Они, конечно, такие большие, как мы типа вот такие вот толстые прям видели. Они тоненькие, но длинненькие. И там были толстые в море, ну короткие. Вот, посмотрите, как тут много. Там вообще люди пытаются с рук кормить. И так вот. Мы сейчас в Марине. Вот я там стоят. Вот это зона ресторана. Ребята, я опять сегодня кушаю Макдоналдс. И вот, кстати, у меня опять попалась игрушка Squishmallow. Кстати, кто не помнит или кто не смотрел, вот моя прошлая игрушка Squishmallow. И его зовут Зизи. Так его зовут Стэн, я не помню. Вот там были все коллекции, ну почти. Там было 7, а их всего в коллекции 10. То есть не хватило 7. 3 не хватило. Там был, мне понравились 5 и 6. Вот тут как раз таки на картинке нарисован 5, а вот этот 6. Вообще, я не знаю, какой мне попадется. Надеюсь, что 5 или 6. Короче, вы первые будете опять смотреть. Хочу, чтобы мне, кстати, или на картинке попался такой. Кто там? Это правда? Подождите, это сон. Нет, это не сон. Это что? Мне попался тот, который я хотела. Кстати, его зовут Марица. Я придумала, как его назвать. Я придумала Кактусиано. А вот это Кактусиано, а это Гавкузиано. Кактусиано. Как еще раз? Кактузиано, Авгазиано. Ну, на этом мое видео заканчивается. Всем пока-пока. До встречи в новых видео. Всем спокойной ночи.